Всем добрый день. Хочу рассказать немножко, уделить рубрику о гидробортах, рассказать, чем мы занимаемся. Значит, у нас установка гидробортов под ключ. Разные гидроборты всегда есть в наличии. От 12 до 24 вольт. Есть лопаты, есть книжки, которые под низом я позже расскажу, что это такое. Есть гарантия на гидроборты после нашей установки. Ну и также ремонт и разборка. То есть бычные запчасти, какие-то новые, какие-то бычные, в общем, запчасти. У нас имеются в наличии на очень большой ассортимент гидробортов. Значит, по гидробортам конкретно здесь это у нас лопата 24 вольта, грузоподъемностью полторы тонны. В принципе, один из видов этих гидробортов. Второй вид гидробортов это 24 вольта книжка, которая прячется по драму, она в таком собранном состоянии, она выезжает отсюда, раскладывается, в общем, там целый трансформер. Это называется Книжка, гидроборд-книжка. Что касается книжки, мы ее можем установить на любое транспортное средство 24 вольта с размером резины. 19.5 это минимальный размер на который ставится гидроборд книжка на 17.5 колесо мы не ставим книжки и не рекомендуем потому что во-первых это такой полуущербная книжка она там не выполняет весь функционал и люди с ними мучатся и стараются их убрать поэтому рекомендация поставить нормальную книжку 24 вольта которая имеет полный функционал практически как лопата потому что у нее есть заворот есть подъем самой лопаты то есть соответственно вы ее ложите полностью на землю у вас легко заезжает рокла если вам тяжелую палету нужно затянуть в будку она делает подъем заворот то есть это полно эта книжка выполняет полностью функционал лопаты единственное что она не закрывается до конца как лопата повторюсь ставим ее на колесо 19,5 с половиной минимум в идеале это 22 колесо расстояние для того чтобы установить книжку расстояние от заднего брезовика до конца будки у нас должно быть не меньше двух метров только в таком варианте ставится книжка и я рекомендую ставить книжку потому что вы ней пользуетесь только тогда когда она вам нужна выгрузиться загрузиться вы можете и без нее если вам нужна вы достали работаете это продлевает жизнь и в экстренной ситуации вы всегда разгрузите автомобиль не будете искать в каком-то там райцентре или селе электрика который вам экстренно откроет лопату для того чтобы вы могли разгрузиться потому что ну, хидроборты выходят со строя это нормально они ломаются и такое к сожалению бывает поэтому книжка повторюсь ставится колесо минимум 19 5 в идеале 22 мы это делаем под ключ устанавливаем переносим стопы все что нам нужно ресивера бывает на рамы это уже по цене каждому автомобилю отдельный подход отдельная цена в зависимости от сложности работ это что касается книжки. Дальше у нас лопата. Лопата, в принципе, ставится на любой автомобиль. Есть только отличие по грузоподъемности. Минимальная грузоподъемность это тона, максимальная это две с половиной тонны. Но ну, в основном самые ходовые там тона полторы, но ну, редким исключением 2. Моя рекомендация тонный гидроборд грузоподъемность ставить на формат 5 тонн грузоподъемности. Он не тяжелый этого достаточно, это работает без проблем. Если у вас автомобиль уже 10 тонник, то я бы рекомендовал ставить там полторы тонны и выше по грузоподъемности, потому что у них уже мощнее лопата, мощнее сами кронштейны, цилиндры и ну как бы разный груз бывает, поэтому тяжелый груз вы всегда поднимете. Поэтому это что касается лопат. Повторюсь, ставим в принципе на любые автомобили, он один формат, только разные фирмы там. Даутел, МББ, Барде Голландия. В наличии всегда есть выбор. Вы можете выбрать любую фирму, которая вам нравится там по состоянию, какой вам нравится. Также сама есть разные гидроборты по состоянию. Есть недорогие варианты, есть варианты средние, есть варианты очень дорогие, которые ну в принципе там 18-19 года. Поэтому э, есть телефончик наш. Звоните узнавайте э, по цене на гидроборты. И третий вариант гидробортов это у лопата 12 вольт. Она идет грузоподъемностью до 700 килограмм. Это европейский стандарт. Ширина лопаты у них идет 2,10-2,25 максимально. В основном это стандарт. За редким исключением есть 2,50 ширины лопаты, но это очень-очень редко попадаются такие гидроборты. Грузоподъемность, повторюсь, 700 килограмм. У него 12 вольт. Там только вариант лопаты установки. То есть это может быть спринтер, крафтер, мастер, без разницы, также само 12 вольтовые борты всегда есть в наличии, несколько вариантов, можете выбрать для себя подороже, подешевле и на весь ассортимент гидробортов дается гарантия после установки у нас, причем не имеет значения цена гидроборта, даже если вы выбрали самый дешевый вариант для себя, то гарантия на гидроборт все равно присутствует.